Ну, сегодня начинаем очень сложную тему, и данная тема затрагивает любого человека на Земле. Это вопросы и жизни, и смерти, в чем смысл жизни, что такое смерть и что бывает после смерти. Об этом написали очень многие наши мыслители, философы, социологи, антропологи. Я хотел бы вам показать несколько книг. Великие моралисты Николая Турбецкого «Смысл жизни». Да и, наверное, все знаете египетскую книгу мертвых, тибетскую книгу мертвых. И таким образом каждый однажды рождается на земле и однажды перевертает опыт смерти. Интересное высказывание, я цитирую: «Красота и гармония природы, эволюция органического мира есть результат жестокой конкуренции и естественного отбора. Ключ к загадке, которую представляет для человека красота и гармония органического мира, заключается в одном слове – смерть». Таким образом, эту тему уже в конце 19-го, в начале 20-го столетия все великие философы написали. Ну, в частности, сегодня мы в России строим капиталистическое общество, и смысл жизни при капитализме заключено в слове, в термине, который называется философией жизни при капитализме, называется философией экзистенциализма. То есть человек одинок в этом страшном мире, но жизнь дается один раз, и человек должен в этой жизни успеть разбогатеть, очень много денег накопить и стремиться к славе. Но у экзистенциалистов есть два выбора: слиться с обществом, стать как все, выполнять те условные законы, или быть белой вороной среди черных ворон, то есть критиковать данное общество. Таким образом, философия жизни при капитализме, экзистенциализм означает слиться с обществом, быть как все. И сегодня любой человек думает: да, надо разбогатеть, это свобода, много денег надо накопить. Таким образом, сегодня человек забыл свою традиционную культуру, обычаи, традиции своего народа. И сегодня человек без веры, он стал атеистом. Не только атеистом, но и воинствующим атеистом. Не случайно великий английский философ-монах Фрэнсис Бэкон, который жил на рубеже 16-17 веков, писал об атеистах. Атеизм – это как тонкий лед. Один человек может пройти, но целый народ провалится в бездну. Во всех мировых религиях, во всех традиционных культурах простой человек знал, для чего он живет, в чем смысл жизни. И он знал, как умирать и что будет после смерти. Великий русский писатель Лев Николаевич Толстой, он был на вершине славы, написал столько трудов, и свой главный труд о Великой Отечественной войне 1812 года. И у него наступил
кризис. Он начал говорить: ну зачем мне жить, у меня столько денег, столько богатства, у меня столько славы, зачем мне жизнь, если я буду умирать? А смерть означает конец всему, я ни за что отвечать не буду. Вот. Он долго мучился, и наконец-то он понял. Оказывается, его простые крестьяне знают больше о смысле жизни и смерти, чем он. И он понял о том, что у любого человека есть душа, и эта душа дана Богом. То есть у каждого человека должна быть вера, а вера связана с Богом. Вот поэтому жизни и смерти написали с древнейших времен многие гениальные философы. Во II веке до нашей эры жил великий китайский философ Ся И. Он написал трактат, философский трактат, который называется «Ода смерти». И говорит о том, что жизнь лишь плавание по течению, смерть всего только отдых пути. Еще другой философ Конфуций, Лао Цзи писали следующее. В главе 18 даосский мудрец идет еще дальше устами черепа давно скончавшегося человека. Отвечает на предложение воскресить его, что не променяет суету и мелочность жизни на блаженство единения со всем сущим, обретаемое в смерти, блаженство, которое превосходит наслаждение земных владык и царей. То есть простые люди всегда знали, я имею в виду люди традиционной культуры, и верующие люди всегда знали о смысле жизни, и всегда знали, что будет после смерти. Современный человек в результате глобализации, влияния западной культуры, массовой культуры отошел от этих реалий. И это очень печально. Если взять глобально, оказывается, человек вообще ничего не знает об окружающем мире, кто такой человек, куда он идет и что будет после смерти с душой человека. Даже наука не знает об окружающей среде почти ничего. Только в конце 20-го столетия и в начале 21 века наконец-то ученые мира сказали простым людям о том, что, оказывается, об материи Вселенной современная материалистическая наука знает только 4,6%. А если говорить, наука оперирует только 5% истины. 95% это Вселенная состоит из темной материи, из темной энергии. И какие свойства они имеют, нам, человеку, даже современной материалистической науке неведомо. А тем более сегодня уже нам говорят о том, что есть квантовая физика. И оказывается, вообще, что такое квантовая физика и какие свойства имеет, тоже мы не знаем. Таким образом, если перейти к заключению, поиск мудрости – самое важное в жизни человека. Земная жизнь – это путь к истине, это дорога, ведущая к вечности, это место встречи с самим собой, собственным «я». Жизнь и смерть – это две стороны единой жизни. Со смертью жизнь не кончается. Смерть – это только начало. Еще парадоксальная мысль. Место захоронения человека – это самое совершенное место на земле, и с момента рождения человек всю жизнь обязан и должен
готовится к смерти. Какой след мы хотим оставить на земле? Добрый, светлый, глубокий след или недобрый, плохой, незаметный след? Это зависит от каждого человека. Если вы хотите оставить незаметный плохой след, то ветер времени заметет песком времени, как будто ничего не было на этой бренной земле. У человека есть душа, и эта душа связана с Богом. Надо верить. У каждого народа должна быть своя религия. Поэтому великий греческий философ Сократ после каждого урока своим ученикам повторял одну и ту же мысль. Чем больше я читаю, тем больше я узнаю, что я ничего не знаю. Еще одна цитата великого арабского поэта и мыслителя Омара Хайяма. Наши знания о мире, догадки и бред, все исчезнет, умрет и развеется след. Существует не то, что нам кажется сущим, ничего достоверного в сущности нет.